Люди, всем привет! Вы на канале Цех номер 1. Мы снова на пруду. Карп нас не отпускает. Все манит нас и манит, и зовет. А мы не в силах сопротивляться. Сегодня, во-первых, нам пришли новые бойлы со вкусом ананаса и банана. Будем их тестировать. Ну а самое главное, вчера вечером Паша дома делал бойлы собственного приготовления. Самодельные. Они состоят из натуральных ингредиентов, которые должны понравиться карпу. Поэтому мы сегодня будем тестировать самодельные бойлы. Да, Паша? Да. Ура! Ну все. У нас даже вон еще хлам весь валяется, вещи валяются. Сейчас забрасываем спиннинги, устраиваем лагерь и ждем нашего карпика. Вот так, друзья, выглядят наши самодельные бойлы. Лепил Паш первый раз. Ну, вкусно пахнут, добавлял аромат тути-фрути. Вот они, красавцы. Красителей пищевых никаких не добавляли, потому что их тупо не было. Но, может быть, натуральный цвет сегодня наоборот сыграет. Посмотрим. Отмеряем дистанцию. Надвигается гроза. Похоже, пруд нас опять грозой встречает. Это уже в порядке вещей, в традицию входит. Люди, человеки. А сколько вообще время? 4:20. В 4:20 у нас клюнул вот такой вот тузик. Маленький, килошечка, да? Может, побольше, наверное, килошечка. Килошка, полторашечка, да. Как ты любишь, полторашечка. Полторашечка. Вот, сейчас мы его отпустим, малыша. Тихо. Взял он у нас на ананас банан. Вот так вот. Ну, блин, дорогой. Пробил верхнюю губу, видишь? А у него и нижняя недавно заживала. Уже был на крючке. Ага. Вон уже, видишь, рана от крючка. Вижу. Все, оклемался малыш. Ну давай. Ну вкусно же. Какой хитрый, осторожный карп. Я даже людям ничего не успела сказать. В общем, у нас наступило утро. Поклевка у нас была... Да что ж ты, а? Поклевка у нас была на второе удилище, где стоит бойл ананас-банан. Карпик, наверное, полторашечка.
Но все равно просыпаться так очень даже приятненько под звук сигнализатора. Ну вот сейчас около этого же бойла опять кто-то очень осторожный ходит. Да, господи, там что за мутанты прыгают, слышал? Хлюп, ё-моё. Вон там в кустах. Это утренние? Да? Мат убрали просто. Ну, тоже небольшие, да? Ну как он так? Четвертый. Ну, тут-то да, тут хорошо. Даже Ой, больше, даже наверное. больше, наверное. Наверное, 4 с копеечками. Мы такого же. Но мы на мирном последнем. Знаете, такой. А вот такого мы поймали сегодня. Ну, такой же, один в один отпустили. Красота. А у этого плавник он пораненный, да? Вот, кто-то его уже, да? А мы сегодня поймали у него, он уже, видать, ловился, и не раз у него здесь, Да? ну, раны вокруг губьев. Ой, у него и хвост, он весь коцанный, бедный, он весь какой-то хромой, больной. Вот это повидал, чувак. Жизнь, Ну, за свои пару лет. Ну, Ну что ж, мы собираемся домой. Полностью проверить наши самодельные бойлы в этот раз не получилось, потому что была всего одна поклевка. По одной поклевке мы не можем рационально судить, работает бойл или нет. Но в любом случае в следующий раз добавим каких-нибудь красителей, да, пищевых. Может быть, в составе что-то изменим. В общем, карпика мы поймали, время провели замечательно. Всем всего хорошего, пока!